В этом месте мы были уже далеко не один раз, но снова и снова возвращаемся сюда из-за относительной близости к нашему дому и красоты природы. Обское море или Обское водохранилище 2023. Уважаемые подписчики, мы собираемся в путешествие в город Новосибирск, на Обской залив. По пути мы заедем на кладбище к своим родственникам, а дальше мы поедем на Обской залив. Все собираются, все кипишат, а мы зависим. Это моя семья. А вот это долго будут таскать вас А обмунирование? это баба Люба. Да. Коренная, мы с Ирой коренные новосибирцы. Слушай, мы едем на родину. Да, правда. Только посмотри на меня. Да не ты посмотри на меня, я говорю. А что еще? Ну я хочу сравнить, на самом деле это так или нет. Мы подъезжаем в город, сибирский поселок Затон. Здесь родилась баба Люба, здесь родилась я, здесь баба Люба прожила пол своей жизни. До сих пор дома такие же деревянные стоят. Построилась новая там многоэтажка. Город Новосибирск. Погодой нам не очень повезло, я не знаю вообще, кто получит из этого отдых, потому что дождь идет без остановки. Прям ливень. Какой красивый райончик. Если видно что-то, не знаю. Ну что, мы на пляже, Обском море, Обской залив как таковой. Вот, вон там вот центральный пляж, мы немножко сбоку находимся. Вот, какая красота. Сейчас будем жарить шашлык, вот мангал. И вон там, вон наверху мы расположились и поставили палатки, попозже покажу. Вот, дети сидят. А на улице температура воды 21 градус, дует ветер, когда ветер спадает, вообще жарко. Мы купались уже, ходили купаться, вон Женька залез, вот, очень прикольно. Вода, конечно, прохладная, особенно когда ветер дует, ну и 21 градус тем более, но прикольно очень и круто. Вот мама загорает с пивком. Вот я. Я, конечно, после загара летыша намазалась очень сильно. Вот, ну, если честно, на самом деле здесь круто, того стоит. Но если вы поедете отдыхать с палатками, то, конечно, здесь прикольно, но на центральном пляже мы сходили пешком на центральный пляж. Мы с детьми прошлись, покушали там мороженое, картошку фри покушали. Вот. И там на центральном пляже, если вы приезжаете без ночевки, без всего, очень крутой песок, очень прям и вход, и песок, прям белый, без одного камушка. Так приятно ходить по нему. Прям реально, как будто в Турции, на Мальдивах я не была, но как будто в Турции ни одного кусочка, ни одного камушка, ничего нет. Здесь я покажу такой каменный. Камни, и вход тоже такой же каменный. Там, на центральном пляже, обалденный вход, обалденный песок, обалденная вообще атмосфера. Там музыка, кафе, там можно в кафе покушать, попить пиво разливного, и просто посидеть, и шезлонги там стоят 300 рублей весь день. Там можно прям взять шезлонг под зонтиком и целый день там сидеть.
В общем, ну, нам здесь нравится, мы здесь первый год, приезжайте. Природа красивая, сосновый бот, нет комаров. Комары есть, но их не так много, как у нас, например, на Иртыше или еще где-то на озере. Мошек нету, никаких букашек нету, клещей мы тоже пока не встречали. Поэтому приезжайте, наслаждайтесь отдыхом. Баба Люба, танцуем. Дениска запускает квадрокоптер. Купаться можно, оказывается, даже в 20 градусов при прохладной воде и при без ветра. Очень жарко, между прочим. Вот такой здесь ход каменной. Камушки. Денис туда пошел подальше. Очень мелко, кстати, здесь. Идешь, идешь, идешь. Вот, он далеко так находится, очень мелко. Вот. Наша ведерко. Запустили квадрокоптер. Посмотрим виды сверху. Покажем. Все. А теперь небольшой блог про то, что мы кушаем. Так сюда, Рюка. Ты даже без фактора. Футболку одевай. Юля, Аня, опять. Немедленно. Где баба? Ты весь красный, ты будешь гореть весь. Не надо мне тыкать в тарелку камерами своими. Вкусно? Смотрите, сколько он Знаю наложил. Да. Эх, А Денис на диете вообще ничего не ест. Свет только салат ест, потому что он тоже на диете. Аня вообще ничего не жрет, она худоба. Мы наелись, сидим, потому что у нас дети заняли всю плед. Да, они устали, они объелись. Вот у Денисочки подушка такая. Аня спит, вот ее нос. Самое главное, вот, баба Люба бомж. Грибы были убийственные. Да. Баба Люба бомж. Ну что бомж, делал, такой бомж, у него такая Видишь? покрывала. Наш сын дурак. Ну вот. С вами Иринка, лежу на пляжу. С вами Иринка, лежу на пляжу. Мы подходим к центральному пляжу. Иринка, лежу на пляжу. Здесь вообще идеальное дно. Камней нет, чтобы в нем купаться, делать заплыв. Но здесь ветер сильнее. Вот мы пришли на центральный пляж. Первое кафе. Вчера мы здесь кушали, немножко перекусывали. Картошку фри дети ели. А мы с мамой выпили стаканчику пива. Про него я и говорю. Здесь можно снять шезлонг. Шезлонг стоит 300 рублей целый день. Весь день. Можно на нем лежать.
Также в последний день нашей поездки мы успели покататься на банане. На нас 8 вышло 3500 рублей. Я бабе Любину зажигалку замочил. Что делал? Зажигалку замочил. Это я в Дубае, я еще отдыхаю. Да, так богатая, я это не скрываю. Все мои подруги за собой не замечают. Они видят мои шмотки и только повторяют. Если не забывают, да, тут королева. Я раскидываю бумаги направо и налево. Это моя манера. Эту сумку мне муж купил, эти роликсы муж купил, кольцо с бриллиантом мне муж купил, мне муж купил. Мы поехали домой, все устали, нам предстоит долгий путь. Где-то при всем Денис выходит кататься, а мы едем дальше. Диска у нас будет за рулем. Аня будет за ним смотреть, но я буду всю дорогу спать, потому что мне завтра в командировку. Я устала. Вот так. Вот мы все собрали, все убрали, весь мусор собираем. Мы приличные люди. Мусор за собой убираем. Не оставляем за собой ничего вообще. На этом наша поездка подходит к концу. Нам всем все очень понравилось, так же, как и всегда. Единственное, хотелось бы, чтобы люди, в особенности местные жители, ценили свои места и не оставляли за собой мусор. А в остальном хорошие выходные на Оби.